вот в этом автомобиле у нас показано, что вот газ, то есть там просто угон был. На самом деле, да, вот и То есть это им поступало к фарам, да? просто запускали. Всё, Ага. и поехали. Нет, слушайте, а там-то у вас премиальная керосинка. Пойдемте я покажу. Ну, пойдёмте. То есть